твоих беспокойных снах я вижу этот город. Silent Hill. Ты обещал, что когда-нибудь еще раз меня туда свозишь. Но ты так и не свозил. Что ж, теперь я там одна. В нашем особом месте. Жду тебя. Жду, когда ты приедешь и навестишь меня. Но ты не навестишь. И поэтому я жду, завернувшись в свой кокон боли и одиночества. Я знаю, я сотворила ужасную вещь с тобой. То, за что ты меня никогда не простишь. Хотела бы я это изменить. Но я не могу. Я чувствую себя такой жалкой, так отвратительно лежать здесь. Ждать тебя. Каждый день я пялюсь в трещины на потолке. И все, о чем я могу думать, это о том, как же все несправедливо. Сегодня приходил доктор. Он сказал, что я могу вернуться домой ненадолго. И не потому, что мне стало лучше, а просто это, возможно, мой последний шанс. Думаю, ты знаешь, что я имею в виду. Но несмотря на это, я рада вернуться домой. Я ужасно по тебе скучаю. Но я боюсь, Джеймс. Я боюсь, что на самом деле ты не хочешь, чтобы я вернулась домой. Всякий раз, когда ты навещал меня, я видела, насколько трудно это для тебя. Я не знаю, ненавидишь ты меня или жалеешь. Или, может быть, я вызываю у тебя отвращение. Прости меня за это. Когда я только узнала, что я умру, я просто не хотел этого принимать. Меня все время переполняла злость. И я срывалась на всех, кого я люблю больше всего. Особенно на тебя, Джеймс. Вот почему. Я пойму, если ты действительно ненавидишь меня. Но я хочу, чтобы ты знал это, Джеймс. Я всегда буду любить тебя. Даже несмотря на то, что наша совместная жизнь вот так вот заканчивается, я все равно ни на что бы ее не променяла. Эти годы, что мы жили вместе, были чудесными. Что ж, это письмо уже порядком затянулось, поэтому я попрощаюсь. Я сказала медсестре передать тебе это письмо, когда меня не станет. Это означает, что, когда ты это читаешь, я уже мертва. Я не могу заставить тебя помнить обо мне. Но я не вынесу, если ты меня забудешь. Эти последние несколько лет с тех пор, как я заболела, мне так жаль, прости, что я сделал это с тобой. Сделала с нами. Ты дал мне так много, а я ничего не смогла дать взамен. Вот именно поэтому я и хочу, чтобы ты теперь жил для себя. Делай то, что для тебя лучше, Джеймс. Джеймс, ты сделал меня счастливой.